Всем здравствуйте, дорогие мои друзья! Я всех приветствую на своем канале. Кто зашел ко мне впервые, подписывайтесь, мне будет очень приятно. Огромное вам спасибо за вашу обратную связь и, конечно же, за вашу поддержку. То, что вы со мной. Дорогие друзья, сегодня предлагаю вам посмотреть отливочку на такой вопрос. Что стучит, что гремит, что на вашем пороге стоит? Давайте посмотрим события, которые вот-вот произойдут в вашей жизни. Что судьба вам подготовила? Итак, если вы готовы, подумайте еще раз о себе, задайте еще раз вопрос, а мы тогда с вами будем приступать. Что стучит, что гремит, что на вашем пороге стоит? Давайте посмотрим. Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Знаете, вот в ближайшее время вы почувствуете стабильность. Но либо это в отношениях приходит ясность, конкретика и стабильность. Либо у кого-то даже здесь идет момент, когда как договоренности, может быть, вы договоритесь наконец-таки о чем-то и уже сможете себя ощутить стабильно, например, да? Уже не будете мысли там нагонять и так далее. Также это может быть, как два человека, они подписывают какой-то документ. Так. Но также здесь идет как стабильность в плане денег. Будут у вас деньги. Так, смотрим дальше. Стучит, гремит, что на вашем пороге стоит. Смотрите, здесь я вижу, что кто-то из вас держит телефонную трубку, ну, то есть вы думаете, да, о каком-то звонке, либо чтобы вам кто-то позвонил. Но знаете, что здесь такая ситуация, если это ваша, конечно же, ситуация, да, здесь такой момент, когда женщина, она очень сильно обижена, опечалена, может быть, даже оскорблена чем-то, другим человеком, например, да. Поэтому здесь я вижу, что вы получите телефонный звонок, и в этом вот телефонном звонке будет очень серьезный разговор. Это не так, что, например, человек к вам приехал, пришел, вы там поговорили. Нет, идет именно серьезный разговор по телефону. Может быть, именно с тем человеком, кто вот эту вот печаль вам принес, да. Также смотрите, здесь у кого-то из вас, у смотрящих, прям стрессовая ситуация. Внезапно, нежданно-негаданно, здрасте, стресс к вам пришел, да. Такое впечатление, что уже вы устали, либо что-то тянуть на себе, терпеть какие-то ситуации. В общем, здесь я вижу, что вам необходимо закрыться, обдумать, не рубить с плеча, обдумать. И здесь воск нам говорит: присмотрись, да, присмотрись. Тебе твоя интуиция, твое сердце подскажет, как правильно поступить. Это может касаться абсолютно любой темы, но здесь я вижу, что вы прям так сильно отгородились, что желание просто вырваться вперед, не исправить какую-то ситуацию нынешнюю, да, а как будто бы что-то сменить в своей жизни. Вы как будто бы приклеены к будущему. Вы очень сильно жаждете изменить свое вот настоящее. То есть, что у вас сейчас происходит, вам явно что-то не устраивает. Поэтому все мысли у вас лишь о том, мне необходимо время понять, как и куда двигаться дальше. Вот это вот я вижу. А у кого-то вообще такая напрямую ситуация, когда необходимы деньги, какие-то решить проблемы, и лишь тогда вы сможете куда-то вырваться. У вас сейчас как будто бы все мысли лишь на ближайшем будущем. Либо то, что вас ожидает, либо что что-то пора уже менять, потому что так, как есть, вы не хотите. Так, смотрим дальше. Здесь я вижу, что стучит, гремит, на пороге стоит. Две суммы. Вы их ожидаете. Это не то, чтобы там спонтанные какие-то денежки, нет. Это те суммы, которые вы ждете, которых вы ожидаете. Они приблизительно... ну, скажем, эти суммы похожи, да, то есть одна такая же сумма и другая. Это не так, что, например, какие-то первая прибыль, например, там меньше, а другая больше. Нет, они приблизительно схожи. Так, ну, кого-то прям идет, смотрите, одиночество. Вот что на вашем пороге стоит: одиночество, уединение, закрытость.
необходимость побыть немножко наедине с собой. Смотрите, человек сидит, да, как на камне каком-то. Может быть, у вас сейчас трудности какие-то, либо ситуации, люди могли спровоцировать вас именно отойти в сторону для того, чтобы подумать, поразмыслить. А у кого-то здесь напрямую вижу, могут быть трудности в отношениях. Действительно трудности. И как будто бы, знаете, если это касается любви у кого-то, кто в паре особенно, да, здесь я вижу ситуацию, то, что сердце перевернулось, да, то есть вы можете уже не испытывать радости, страсти, то есть у кого-то из вас действительно как не самое благоприятное время, вот, либо который стоит вам переждать, либо необходимо немножко покопаться, разобраться в себе. Потому что здесь явно вижу, как образ женщины, и она сидит на перевернутом сердце. Здесь явно в отношениях кто-то бездействует. То есть, либо один тянет на себе отношения, все вопросы, а другой просто, ну, скажем так, ну, хорошо, один делает, а я, ну, что мне так хорошо, да, вот как-то такая ситуация. Поэтому здесь явно есть момент, когда кто-то недоволен нынешними отношениями. Поэтому здесь, что стучит, гремит, на пороге стоит, вы будете думать, надо вам это или не надо. Четко такую ситуацию вижу. Но к вам человек объявится. Тот, кто вам причиняет, ну, такое страдание, либо из-за которого вы закрываете человека, он даст о себе знать. Позвонит вам, напишет. Но что будет вот в этом разговоре, это уже, конечно же, я не могу здесь сказать. Скорее всего, вы просто будете думать, и необходимо вам взять как некую паузу для размышления. У кого-то идет в ближайшие часы, дни очень важное уведомление, звонок. Причем это так громко, только впечатление, либо это будет какое-то экстренное сообщение, экстренное уведомление, да, что-то очень серьезное, очень важное и очень громкое. Либо вы можете заполучить как некую информацию спонтанно, неожиданно, и вы даже такого сообщения не ожидали. Что-то очень важное будет для вас. Резкое и внезапное. Угу. Сейчас вас вообще, знаете, как Вселенная подготавливает к жизни, к новой жизни, к каким-то новым переменам. Здесь вообще очень мало прошлого прорисовалось. Это очень хорошо, то, что вы человек, который не держится за прошлые события, да, вы пытаетесь концентрироваться на будущем, это очень хорошо. Возможно, у вас есть какие-то планы, идеи. Вы пытаетесь концентрироваться сейчас на этом. Здесь вообще у вас идут какие-то сообщения, уведомления, возможно, даже которые повлияют как-то на ваше ближайшее будущее. Резкий поворот какой-то в вашей судьбе здесь намечается. Резкий поворот. Знаете, у меня здесь такое ощущение, когда вы могли рассчитывать на одно, а результат покажет совсем другое. Из-за этого придется менять либо планы, тактику, либо еще какие-то варианты пересматривать. Еще я видела образ человека. Смотрите, женщина сидит, а мужчина из-под тишка к ней подкрадывается, скажем так, да, втихаря, с чем-то. Ну, тут такая ситуация, когда прям, знаете, закрутилась, завертелась, особенно в отношениях у кого-то, да, то, что желание к партнеру вообще как остыло. Не знаю, может быть, мужчина был какой-то в вашем окружении виноват очень перед вами, да, поэтому у вас такая ситуация. Но здесь это все-таки показывает больше то, что будет. Скорее всего, опять же, да, повторюсь, здесь будут попытки к вам подойти как-то осторожно, чтобы вы выслушали бы. Не знаю. Может быть, это опять же, смотрите, если это не касается любви, это могут быть какие-то рабочие моменты, если вы работаете на кого-то. Потому что здесь явно ситуация, когда вы уже все, вы устали, вас явно что-то не устраивает на вашей работе. Если это ваша ситуация, я вижу, что вы будете переговариваться с начальством, с шефом, там, да, и будете рассматривать другие варианты для того, чтобы вам было бы, ну, удобно, комфортно. Может быть, вы с чем-то не согласны, и вот эти все разговоры вас ожидают. То есть серьезные разговоры с вашим начальством, что пора что-то менять, потому что ты как себе хочешь, но я пока отказываюсь.
либо от сотрудничества, либо от дальнейших моих работ. Ну, вот идет такая ситуация четко. И также, смотрите, я не могу не сказать, здесь я видела гору. Гора — это у нас всегда, конечно же, чаще всего это препятствие к нашим планам. Как я уже ранее говорила, то, что здесь может возникнуть обстоятельства, которые от вас вообще не зависят, которые стоит лишь переждать. В какой-то момент могут действительно встать перед вами как препятствия к вашим планам, к вашим целям, то, что вы сейчас планируете. Такое чувство, что придется побороться за то, что вы хотите получить. Вот так вот. Вот такая у меня сегодня информация получилась. Всем желаю счастья, хорошего дня и больше позитива в вашей жизни. Всем пока-пока.